неприятной ситуации. мы их познакомились с этим юристом, потому что я вам скажу, что мало кто хочет с юристом браться за такие дела. Потому что это сопровождение, это надо адвокаты, это надо суды, это надо финансы. То есть аудиторного у человека ну, нет возможности таких обращаться. И то есть и я благодарен, не стесняюсь даже этого слова, благодарен Богдану, что у нас есть наработанные какие-то моменты. И... И надеемся, мы не будем все дальше заглядывать, там открывать карты наперед, как говорится, но мы готовим некоторые дела, и будут они озвучены сюда по возврату такого квартир, которые, ну, которые нечестным путем были отобраны. Я бы хотел начать свое выступление, зачитать вам ответ в июле. Я запрашивал располком, интересовался таким вопросом. Сколько осталось бесконного жилья? Это когда умерли собственники э, приватизированного имущества и надлежащего ухода за ним нет, и при этом власть не выявила э, смерть таких людей. Либо э, по законодательству вымороченного имущества, в частности, это когда известно, что человек умер без наследника. Вот я вам зачитаю ответ за подписью э, Любови Цымбалюк. что ваш запад, что доведу мэр, вот об майна, враховывающий информацию о профильных структурных подразделений уже Домирской и Минской Рады, поведомляю наступное. За період з 2005 по 2015 рік виявлення випадків смерті громадян, що мали житлову нерухомість у місті Житомир і не мали спадкоємців, не було встановлено. За період 2005-2015 роки Житомирською міською радою подано три заяви про визнання спадщини від умирлою. За період 2005-2015 роки не виносилося рішення про визнання спадщини від умирлою і ну, так далі. Про що це свідчить? о, о том, что в Житомире явно действует квартирная мафия. То есть так не бывает. На город с таким населением как минимум 150-200 квартир остаются с вымороченным имуществом. Дальше. Пенсионеры, которые не имеют наследников, они, как правило, даже не приватизируют жилье. Почему? Потому что когда идешь жить как правило, тебе всегда говорят, у тебя квартира приватизирована, делай ремонты сами. Там меняй краники, прокладки, э выполняя другие работы ремонтные, мелкие. Поэтому пенсионеры, которые остались без наследников, они даже не приватизируют свое жилье. Куда это жилье пропадает? Явно действует марка. А дальше берем последствия. Если пропадают квартиры, которые остались бесхозными, ну то есть э, те, кто немного знаком с квартирным вопросом 90-х, знают, что плохо тут паспортив Жеки, который не обеспечил всех своих родственников жильем. Потому что тогда прописка вообще ничем не контролировалась. И грубо говоря, заполняешь документы, чтобы проживал вместе, а потом после смерти приватизируется жилье. В 2000-х прописку усложнили, начали создавать реестры налогоплательщиков, начали создавать реестр избирателей, работало Министерство внутренних дел, но, видимо, деньги украли над единым демографическим реестром, то есть уже паспортисты самостоятельно такие решения принимать не могли. Но о чем свидетельствует наличие квартирной мафии? Есть незащищенные граждане. Это люди, которые стоят на психиатрическом учете, это люди, которые, э, скажем так, слабовольные, злоупотребляют наркотиками, алкоголем, люди, которые попали в места лишения свободы. Как, какая судьба этого жилья? Сироты, которые были забраны в специализированные учреждения, допустим, родители погибли в ДТП или еще какая-либо причина, детей забирают, государство должно следить за квартирой родителей. Остается квартира или нет? Вот одна из причин бездомности. То есть, начиная с брошенных квартир, потом начинает мафия воздействовать и на таких людей, которые не могут защищать себя. Теперь, что должен делать исполком? То есть, что должна делать городская власть? Нам всегда рассказывают, что есть юстиция с бесплатной правовой помощью. Ну, наконец-то закон начал немного работать, хотя с проблемами. Есть там правоохранительные органы, и они должны решать эту проблему. Ну, начнем с закона. Статья 38, прим. 1 закона. про місцеве самоврядування в Україні Повноваження у сфері надання безоплатної первинної правової допомоги. І до відання місцевих органів влади також належить утворення в установленому порядку установ надання безоплатної первинної правової допомоги. Тобто, в чому здесь вопрос? Є городський центр учета бездомних лиц. Примерно кожен второй, кожен третій із бездомних являється жертвою в різних квартирних аферах. Ну, допустим, ті, хто отбували. А наказание в местах лишения свободы, как правило, родственники приватизируют, либо становятся жертвами мошенников, а их просто лишают права. Если ему оказать надлежащую помощь, если хороший юрист займется, он потом отменит и приватизацию квартиры, и все сделки, потому что нет у нас такого понятия по законодательству, как добросовестный приобретатель, как это было в советское время. То есть квартиру можно вернуть человеку. Но это многие годы сопротивления. Те, кто купил квартиру, они, естественно, не застрахованы, они будут обороняться, потому что они теряют то есть никто же из продавцов уже деньги не вернет. Если я заплатил, допустим, 20, 30 или 40 тысяч долларов за квартиру, а потом выходит с колонии один из родственников тех, кто приватизировали эту квартиру, я буду ее защищаться, я буду платить взятки, потому что в противном случае я все потеряю. Вот одна из причин, почему идет очень сильное судебное сопротивление в таком процессе. То есть все развитые страны внедрили титул Торенса. Это по фамилии премьер-министра Австралии, который гласит следующее. Жилье всегда остается за, ну и недвижимость, за последним приобретателем, а государство компенсирует убытки. У нас этот человек, он от государства не получит ничего. То есть непонятно, как его квартиру приватизировали, но он ничего не получит. Приведу яркий пример по юстиции. Когда обучают нотариусов, первое, что говорят, не проводите сделки в СИЗО или в учреждениях исполнения наказаний. Почему? Большинство паспортов теряет по заключенным. Потом идет карточка уголовной исправительной системы. Ну, или, или сейчас это государственная пенициарная служба. А извините, а кто печать на эту карточку ставит? Приходит нотариус, сидит какой-то мужчина и говорит, там, я Иванов Иван Иванович, и я там, да, действительно соглашаюсь с тем, чтобы лишить меня жилья, избавиться от моей квартиры. А фотографию кто вклеивает? Как нотариус узнает, что это тот человек? Поэтому рекомендации Общие, не заключать такие сделки с теми, кто находится под стражей, но тем не менее массово такие люди остаются без жилья. То есть это одна из категорий бездомности. Выходят с колоний, потом либо следователи дожали продать в свое время свою долю недвижимости, либо родственники обманули и э, каким-то образом оформили без человека. То есть его никто не вызывал, подписи не брали, но тем не менее нотариус как-то это все оформил. Все. Тепер беремо последствия квартирної мафії для нотаріальних действий. Подільна довіреності. Таке теж буває. Зараз Українська гельсінська спілка, це спілка громадських організацій правозахисних усієї України. Ми сподіваємося, що міський центр обліку бездомних осіб також приєднається до Української гельсінської спілки. Так от ми подали відкрите звернення щодо таких от квартирних шахрайств у Києві, тобто сфальсифіковані документи. От є нотаріальна довіреність. Якщо нотаріус просто оформлює довіреність, ну він там отримує 200-250 гривень. Якщо фальсифікується підпис на цій довіреності, то скільки тисяч доларів може отримати нотаріус, скільки потім треба судитися, щоб довести, що вона була сфальсифікована? Відеореєстрація у нотаріальних контурах не передбачена. Без ничего окрім по та ініціалів, на нотариальной доверенности особо не ставить. Те доверенности достатня для здійснення будь-яких правоочинек. Все. Криминалисты заключения о фальсификации не дают. Почему? Потому что образца одной подписи ініціалу, как правило, недостаточно для уголовного дела и подтверждения того, что однозначно подпись была сфальсифицирована. Как правило, криминалисты, особенно если их мотивируют, дают заключение, что им нужен образец почерка не меньше, чем одна страница на нотариальной доверенности. Никто же рукописно ее не переписывает. В отличие, например, от заявления на работу территориальных избирательных комиссий, где властноручно написано заява. Уже надоели фальсификации все. Вот. Поэтому люди остаются без квартир. И что мог бы сделать в этом случае госполком, что бы могла сделать городская власть? То есть первое проводить превентивную социальную работу с такими вот, скажем так, сложными или находящимися в сложных жизненных условиях социальными категориями граждан. То есть кто у нас занимается одинокими пенсионерами, одинокими инвалидами, теми, кто злоупотребляет спиртным, как вообще проводится социальная работа? Это вот первый вопрос. Кто-нибудь вообще проводил городской власти мониторинг? Вот, допустим, есть у нас на учете тысячи злоупотребляющих спиртным, и как за 5-10 лет изменилась динамика их квартир. Сколько из них продало квартиры, при том, что явно эти сделки будут недействительны. Они не способны осознавать последствия своих нотариальных сделок по отчуждению недвижимости, купли по продажи. Помогал ли кто-нибудь обжаловать такие сделки? Что с квартирами Сира? То есть, ну, я публично такой статистики не видел. Конечно, вот это была одна из первых серий запросов, Мы дальше эту работу будем продолжать. Но наша задача какая? То есть, с такими людьми нужно работать. Мы должны работать по превенции, то есть четко показать всем черным и серым риэлторам, что не обмануть не удастся. Вот как часто э, лиц злоупотребляющим алкоголем обманывают. Рассказывают, вы поедете всего, продадите квартиру, мы вам там купим за 10 тысяч гривен дом, у вас еще останется деньги на депозит, чтобы вы на процентах смогли пить дальше и радоваться жизни. И вам какая разница жить там в Житомире или в глухом селе. Или... Все равно пить вы и там, и там сможете, но у вас появится на это регулярный доход. Естественно, никакой потом депозит они не получают. Идет или мена, или покупка соответствующих, то есть несколько сделок недвижимости. И люди остаются без ничего, без реального актива. Жилью это актив в областном центре. Соответственно, людям нужна правовая помощь. То есть мы должны работать с теми, кто пострадал, и плюс организовывать превенцию. С теми, кто пострадал, это вот одни из клиентов центра учета бездомных лиц. Потому что им надо где-то быть зарегистрированными. Кто-то должен оказывать помощь. Это, в общем, я рассказал о первой категории бездомных лиц. Теперь пойдем по второй категории. Итак, тех, тех, кого называют простонародье бомжами, то есть лица без определенного места жительства. Самая большая проблема, которая возникает с соблюдением их прав, это отсутствие даже документов раз и второе условие помыться. То есть вот как можно воспользоваться медицинской помощью, если ты, допустим, два месяца не принимал душ, на улице холодно, ты в реке скупаться не можешь. Как можно получить пенсию, не имея там паспорта либо каких-либо документов? Как восстановить те же документы, не имея там каких-либо финансовых средств и других документов, которые с фотографией подтверждали личность? То есть очень много проблем, которые надо решать. Но опять же, это нужно делать на системном уровне, нужно организовывать работу центра, а для этого, естественно, нужно выделять бюджетное финансирование. И вот с удивлением мы узнаем, что несмотря на обязанность по закону вести работу, оказывать правовую помощь, городская власть все время рассказывает, что она не может выделять бюджетные средства на финансирование городского центра учета бездомных лиц. Я думаю, Влад теперь может рассказать более детально, что обстоит ситуация с получением бюджетного финансирования уже на следующий 16? Годы. Нет, погнашь. Мы сегодня о бюджетном финансировании разговаривать не будем э, о таких вещах, потому что вот как раз то в этом все нормально, все хорошо в этом вопросе. Здесь э, здесь разговор о других вещах. Ну, например, почему я вот и э, чего я начал?